Добрый день! В эфире Kidsville TV и снова с вами ведущий Саша. Сегодня мы поговорим на тему, которая волнует человечество уже не одно тысячелетие, а именно о снах. И сегодня на студии София. Скажите, пожалуйста, что такое сон в вашем понимании? Это когда ты меч... мечтаешь. А как вы думаете, сны как-то связаны с реальностью? Нет. Скажите, какие сны вам снятся чаще всего? про спорт. А как вы думаете, почему? Потому что я чаще всего дел... занимаюсь спортом. А расскажите о своем самом невероятном сне. Там, где я однажды была наполовину человек, наполовину, наполовину олень. Да, интересно. А снятся ли вам кошмары? Не, снится. Но сейчас очень редко. А у вас есть какие-нибудь методы борьбы с ними? Нету. А скажите, а как вы понимаете выражение «вещий сон»? Вещий сон? У меня случается это, когда... Я, это было утро, это было школьное утро, и да. меня пришлось, как мой дедушка будил. И это, mm угу. -hmm. я пришлось, это случилось. Так. А верите ли вы в то, что во сне может быть предупреждение о предстоящих событиях? Иногда да, иногда нет. Скажите, а вы верите в толкование снов? Не всегда. А приходилось ли вам пользоваться помощью сонников? Нет. Спасибо за участие в нашем ток-шоу, за ваши необычные ответы. Это была передача, посвященная снам. И снаведения. Я его ведущий Саша и наш гость София. До встречи в следующих выпусках.